Я пришел к тебе с приветом рассказать, что солнце встало, что оно горячим светом по листам затрепетало. Рассказать, что лес проснулся, весь проснулся, веткой каждой пташкой встрепенулся, и весенний полон жаждой. Рассказать, что с той же страстью, как вчера, зашел я снова, что душа тебе и счастью все так же служить готова. Рассказать, что отовсюду на меня весельем веет, что не знаю сам, что буду петь, но песня только зреет. Йо-хоу!